Ребята, 28 апреля 2025 года. Метет, как зимой. Дует сильный ветер. Снег просто стеной вот уже весь день идет с перерывами. Но сейчас вот он, по-моему, на максимуме, на своем. Вот снег даже уже лежит, в некоторых местах не тает. Очень похолодало резко за последнее время. Вон на детской площадке уже полно снега лежит. Вот такой вот конец апреля 2025 года.